Красивые, всем привет! С вами я, Алина Галин, и вы на моем YouTube-канале Trend Division. Лето в самом разгаре, да еще и ого-го какое жаркое, по крайней мере в Москве. Впереди еще 2 месяца возможностей, когда можно выгулить весь ваш летний гардероб. Сегодня мы поговорим про базовый летний гардероб. Важно подметить, что у нас есть тренды, то есть те вещи, аксессуары, ткани и фасоны, которые модные в определенном сезоне. Про тренды лета 2024 я уже ранее рассказала вот в этом видео. А база – это нечто вечное и универсальное. Почему базовый гардероб популярен и пользуется спросом? Потому что это красиво, это универсально, долговечно, это легко сочетать и это дешево. Много плюсов, правда? Почему дешево? Потому что вещи вы покупаете не на один сезон. Соответственно, вы уменьшаете траты на покупку будущего гардероба. Про состав общего базового гардероба, с чем носить, в каких цветах и фасонах, я тоже уже ранее рассказала вот в этом видео. А сегодня мы поговорим именно про летнюю базу. Давайте еще раз освежим в памяти цвета базового гардероба, потому что те вещи, про которые мы будем говорить сегодня, рекомендованы должны быть в этих цветах. Это черный, белый, серый, бежевый и синий. Но к летним цветам еще можно добавить зеленый и все его оттенки, коричневый и голубой. Это значит, что весь базовый летний гардероб я рекомендую вам собирать в этих цветах и оттенках. Но если у вас есть свой так называемый базовый цвет, то также можете смело его использовать. Если говорить про детали, фасон, крой, фурнитуру, здесь все должно быть максимально простое и лаконичное, так как тренды как раз-таки и создаются за счет уникальных принтов, фасонов, тканей, фурнитуры и аксессуаров. То есть тренды – это изобилие чего-то нового, каких-то новых деталей, а база – наоборот. Вещи из данного летнего гардероба подойдут на худеньких, средних и крупных девушек. С введением мы закончили, давайте переходить к самому базовому летнему гардеробу. Итак, вещь номер 1 – это базовый топ. Мне лично нравится больше топ с американской проймой, потому что он удобен в носке, ничего нигде не натирает, визуально создает более сглаженный образ. Но для себя вы можете выбрать любой другой фасон, который вам подходит под ваш тип фигуры и под ваш базовый гардероб. Но в чем мы точно с вами должны сойтись, так это в высоком качестве изделия. У такого типа топов обязательно должно быть хорошее качество. Ведь мы с вами собираем базу, а это значит, что эта вещь должна прослужить нам долго, поэтому мы выбираем качество. Да и в некачественных вещах вам в целом должно быть некомфортно. Они просвечивают, не держат форму, застирываются и легко изнашиваются. Такой топ можно стилизовать как под вечерний образ, так и сходить на пляж или просто прогуляться по городу. Можно надеть и с джинсами, и с шелковой юбкой, и брюками. Универсальность – наше все, правда? Вторая вещь – это светлые брюки или джинсы. Во-первых, светлые материалы не так сильно притягивают солнце, как черные, например. Но, опять же, если у вас есть черные брюки, которые для вас база, то это в целом тоже окей. Если мы говорим про модели, то лично я даю предпочтение прямым брюкам, так как ткань не облегает ноги, что позволяет коже дышать и получается в них не так жарко. Конечно же, материал должен быть натуральный, хлопок или лен, прям классика. Можно выбрать лиоцел. Качественный лиоцел долго прослужит, он хорошо отводит лишнюю влагу, приятный на ощупь, хорошо тянется, что в целом очень важно для лета, не липнет к телу и воздухопроницаемость даже у него выше, чем у хлопка. Это значит, что вашей коже будет еще легче. Так что лиоцел тоже отличный материал на весну-лето. Еще одна интересная модель брюк – это палаццо. Умелые итальянцы придумали шикарную модель брюк, которые сидят на талии, и от талии у них идут защипы. Сами по себе брюки этого широкого кроя, поэтому здесь все те же плюсы, что и любимых прямых брюк из натуральных материалов. В целом, такие брюки смотрятся максимально женственно, в них можно выйти и погулять с детьми, и сходить в кафе с подругами, и пойти в офис. Следующая вещь – это юбки макси и миди длины. Вариабельность длины юбок, фасона вы выбираете под свой рост и тип фигуры. Такие юбки удобны своим комфортом в движении, потому что вас в целом ничего не сковывает. Также можно скрыть недостатки на ногах, если вдруг вы чего-то стесняетесь или, например, хотите скрыть. Юбки можно покупать с разрезом. Разрез не является чем-то специфическим в данном случае, и благодаря ему вам будет даже менее жарко. Юбка достаточно приятная вещь,
для сочетания, так как может подстроиться и под топ, и под обувь по вашему желанию. Поэтому юбку можно и на пляж, и на встречу с клиентами в жаркий день или в любимый офис. Можете рассмотреть, кстати, юбки на запах. Их дополнительный плюс, что благодаря своей модели их можно подстроить под любую талию, и вы не прогадаете с размером. Четвертая вещь – это универсальное летнее платье. Оно должно быть легкое и летящее, которое подойдет на жаркий день. По материалам, как вы уже догадались, выбираем натуральные, чтобы ваша кожа сказала вам спасибо. Что касается длины, вот тут есть некая индивидуальность. Кто-то любит миди, кто-то мини, кто-то макси. Поэтому здесь выбирайте, опять же, отталкиваясь от своего роста, типа фигуры и комфортности. Кто-то, например, не любит платье в пол, а кто-то, например, никогда не носит мини. Тут все очень индивидуально. Платье лучше выбирать без принтов и дополнительных ярких деталей. И есть один хороший лайфхак. Как понять, подойдет ли это платье? Отнести ли его в базу? Подумайте, подойдет ли это платье под все ваши ежедневные случаи. Отвезти ребенка в садик, сходить на встречу с подругой, пройтись по магазинам и какие-то другие ситуации. Если да, то берите. Следующая вещь – это шорты. И лично я выделяю шорты именно бермуды. Почему бермуды? Ну, во-первых, у них оптимальная длина. Во-вторых, на фоне широкой штанины ноги визуально кажутся уже, что лично я считаю большим плюсом. В-третьих, такой модели не жарко. Здесь опять же важно найти свою длину. Да, в целом у бермудов не такой большой разнос по длине, но все же он есть. Более универсальная длина – это чуть-чуть выше колен. Можно красиво подчеркнуть талию, например, с помощью ремня. А сочетать можно и с майками, и с футболками, рубашками и топами. Шестая вещь – это свободная рубашка из натуральных материалов. Как мы можем ее использовать? Один из вариантов как защитный слой, так как днем солнце достаточно агрессивное летом, чтобы ваши плечи и спина не сгорели, их важно вовремя прикрыть. И это мы можем сделать как раз за счет хлопковой, льняной или лиоцелловой рубашки. Также можно использовать рубашку, чтобы создать многослойность и завершить ваш образ. То есть здесь больше про визуальную составляющую. Рубашку можно просто накинуть поверх, или можно застегнуть, или можно даже завязать. Это зависит от вашего аутфита. Рубашку можно выбрать однотонную, а можно и вертикальную полоску. Следующее – это жакет, опять же, из натуральных тканей, не перестану это повторять. Здесь на самом деле использование жакета очень похоже по функциональности с рубашкой, про которую мы только что проговорили. Жакет, конечно, теплее, но и летом бывают дожди. Поэтому жакет поможет вам при дождливой погоде и, например, ветреным вечером. Опять же, жакет создает многослойность и некую интересность образа. Его можно либо полностью надеть, либо накинуть на плечи. Жакет – универсальная вещь, поэтому сочетается со всем, о чем мы говорим в этом видео. Восьмая вещь – это монотонная футболка без рисунков, например, как сейчас на мне. То есть классическая базовая футболка. Думаю, вы и так знаете преимущества базовых футболок, но если говорить в контексте лета, то опять же мы говорим про комфорт, про свободу от жары, про легкую комбинированность с другими элементами образа. Если вдруг вы не любите футболки, вдруг такие люди существуют, то можно заменить, например, на поло. Они придают немного другой оттенок образу, но тоже смотрится очень стильно и красиво. Следующее – это платье в бельевом стиле или платье-майки. Давайте начнем с платьев-маек. Платье-майки по своему крою достаточно сильно облегает фигуру, как это делают, в общем-то, и майки. Поэтому вам тут нужно будет решить для себя, подходит ли вам такой тип платья под ваш тип фигуры. Потому что важно, чтобы вам было комфортно и, соответственно, красиво. Если мы говорим про платье-комбинацию, то оно идет немного посвободнее, но все равно достаточно по фигуре. Такие платья обычно длины миди. Они красиво сочетаются с тем же жакетом или рубашкой. Платье-комбинацию можно носить и на ежедневной основе, а можно и стилизовать под вечерний выход. Достаточно удобная вещь. Далее мы спускаемся пониже и переходим к обуви. 10-й пункт – это сандалии. Я бы рекомендовала на самом деле купить даже два типа сандалий. Одни вот в таком варианте. Выбирайте, чтобы вашей ноге было удобно. Обувь была по размеру и вам нигде не натирала. Особенно если выбираете обувь с креплением вокруг пальца,
Иногда при примерке комфортно, но в носке может начать сильно натирать. В таких сандалиях вам будет не жарко и удобно, если, конечно, вы выбрали удобные в носке. Второй тип сандалий в стиле Hermes Oran, они больше похожи на пляжные, но на самом деле они на каждый день. Красивые образы составляют сейчас модницы и с джинсами, и с юбками, и с теми же брюками палаццо и бермудами. То есть нам здесь есть где разгуляться. Еще один важный совет. Если у вас стопа узкая или, например, широкая, то есть она, можно сказать, немножко необычная, то вы можете купить сандалии на липучках. Да, звучит немного по-детски, наверное, соглашусь здесь, но они супер удобные, потому что вы можете отрегулировать ширину сандалий именно по вашей ноге. Следующая обувь на лето – это базовые кроссовки. По цвету здесь лучше выбирать белые, без каких-то ярких дополнительных деталей, прямо как вот в классическом базовом гардеробе. Летом практически всегда сухо и чисто, поэтому сохранить белизну кроссовок будет не так сложно, как, например, это делается осенью, например, или весной. Кроссовки можно носить и с джинсами, и с юбками, и с шортами. Думаю, вы и так без меня это прекрасно знаете. И практически на самом деле подо все они подойдут, и ногам вашим, главное, будет комфортно. 12 пункт – это удобный спортивный костюм. Костюм рекомендую выбирать, опять же, без принтов, нашивок, каких-то специфических фасонов и моделей, которые и определяют некую трендовость. Лучше выбрать здесь классическую двойку. Это могут быть худи плюс брюки или, например, свитшот плюс брюки. По материалам можно выбрать хлопок с эластаном. Вам будет в нем не жарко, комфортно, и также они будут тянуться. В таком костюме можно выйти вечером, потому что, как правило, вечером немножко прохладнее. Можно побегать с детьми на площадке, можно съездить закупиться в гипермаркет и позаниматься другими физически активными делами. Следующий элемент, и здесь мы говорим про аксессуары, это сумки. Я, наверное, выделила бы здесь тоже две основные сумки. Первую это большую, и вторую более женственную, немножечко поменьше размером. Если мы говорим про большую сумку, то летом можно взять, например, соломенную сумку или шопер. Ну, во-первых, в нее много чего уместится. Также с большой сумкой можно ходить, например, на пляж или в бассейн. А если говорить про небольшую сумку, то, как правило, туда можем уместить телефон, карты, наушники и какие-то другие мелочи, без которых вы из дома точно не выйдете. И, кстати, такая сумочка отлично завершит ваш летний образ. 14 пункт – это солнцезащитные очки. К базовым очкам относятся классические черные очки среднего размера. Оправу вообще лучше выбирать не какую-то специфическую, потому что аксессуары тоже имеют трендовость, и поэтому здесь важно выбрать более-менее классический вариант, который будет на вас хорошо смотреться. Потому что на самом деле солнцезащитные очки – это что-то индивидуальное. Если мы говорим, что одна модель идеально подойдет определенному типу девушек, то на других, например, будет смотреться не совсем привлекательно. Поэтому это все-таки индивидуальный момент, поэтому здесь примеряйте, выбирайте, смотрите, что подойдет именно вашему типу лица. Также, что еще важно, выбирайте те очки, которые реально защищают ваши глаза от ультрафиолета. Потому что сейчас зачастую продаются какие-то дешевые очки с просто крашенным пластиком вместо защитных стекол, которые на самом деле должны защищать ваши глаза, поэтому с заботой о ваших глазах выбирайте качественные солнцезащитные очки. И 15-й, последний пункт – это головной убор. Летом обязательно нужно покрывать голову, потому что есть возможность перегреться или, например, не дай боже, схватить солнечный удар. Возможно, у вас есть какие-то шляпы, может быть, панамы или платки. Если они подходят под вашу базу, то можете смело продолжать их носить. Для тех, кто, например, не знает, что носить или не идут большинство головных уборов, со своей стороны я бы порекомендовала выбрать кепки. Да, обычные однотонные кепки. На них может быть небольшая надпись или какая-то вышивка. Это на самом деле не сильно критично. Кепки больше подходят под повседневный и спортивный стиль. Козырек на самом деле удобен тем, что помогает вашим глазам и голове и лицу защититься от солнца. Кстати, не забывайте, что в солнечные дни важно пользоваться SPF-кремом. Защищайте и любите свою кожу. Вот мы и проговорили про 15 базовых вещей летнего гардероба. Делитесь обязательно в комментариях, а что вы носите этим летом, какая у вас летняя база. Спасибо, что смотрели это видео. Если вам понравилось, не забывайте ставить палец вверх и подписывайтесь на этот канал, чтобы не пропустить другие модные и полезные советы. А с вами была Алина Галин. Будьте красивы и любите себя.